Друзья, главврач ГКБ номер 71 Москвы Александр Мясников узнал, что переболел коронавирусом несколько недель или месяцев назад. Это стало известно после теста на антитела. Мясников заявил, что переболел коронавирусом в программе Андрея Малахова «Прямой эфир» 20 апреля. Доктор назвал самым страшным в нынешней пандемии вирус страха, отметив паническое состояние многих людей, которые будто притягивают к себе новую болезнь. В этом контексте он напомнил, что подавляющее большинство инфицированных переносит COVID-19 без каких-либо проявлений. Еще раз повторю, в большинстве случаев болезнь проходит бессимптомно. В большинстве случаев очень маленькие симптомы. Вот я сегодня пошел и проверился на антитела. Все-таки уже возраст и группа риска. Оказывается, я переболел этим ковидом. Я даже знаю, когда и помню. Я кашлял, это было во время моего путешествия на Филиппины этой зимой. Еще до всего. И у меня было подозрение. Либо это, либо я вообще не заметил, сказал Мясников. Доктор уточнил, что антитела класса LGG являются маркером перенесенной вирусной инфекции и появляются в диапазоне 14-90 дней после болезни, а также остаются в организме на всю жизнь. Тест на антитела Мясников делал в возглавляемой им больнице. Врач выразил убеждение, что переболел коронавирусом в январе и предположил наличие таких антител у очень многих людей, которым перенести инфекцию бессимптомно помогло крепкое здоровье. По словам Мясникова, Россия продолжает подниматься по числу заболевших COVID-19, а вирус, как показала практика, является абсолютно непредсказуемым, что лишает смысла все прогнозы. Главной ошибкой в своих расчетах Мясников назвал предположение, что пандемия будет развиваться одновременно во всем мире. Но оказалось, что у каждого региона ситуация своя. Чтобы минимизировать риски, доктор советует соблюдать самоизоляцию и карантин. К слову, ранее доктор Мясников сообщил, что коронавирусная инфекция COVID-19 может поразить человека во время другой болезни со схожими симптомами. По словам доктора, человек с выявленным COVID-19 может выделять вирус даже после выздоровления. Источником инфекции могут быть как бронхи, так и кишечник. При этом новая болезнь может накладываться на другие заболевания, схожие по симптомам, чем осложнять их протекание. У 8% больных другими видами ОРЗ находили этот COVID. Получается, что человек может одновременно с симптомами гриппа и той же пневмонии, вызванной гриппом, еще и иметь коронавирусную инфекцию, которая наложилась, объяснил Мясников. Также ранее доктор Мясников назвал главные причины смерти людей с подтвержденным коронавирусом. По его мнению, нельзя говорить в полной мере, что жизнь уносит именно COVID-19, поскольку у всех, кто не смог пережить болезнь, имелись тяжелые заболевания, ставшие основной причиной летального исхода. На этом я с вами прощаюсь, подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт «Новости в мире», странички в Instagram и Facebook, ссылки в описании.